Мягкой лаской в волшебном сиянии Ночь нас божественным танцем окутала. Где-то за гранью всего мироздания Волосы, руки и взгляды запутала. Все, что сказать, мы подчас не решаемся, Прикосновение взгляда мы чувствуем. В танце от мира всего отрешаемся, Словно при тайне великой присутствуем. В танце грешим мы и танцем икаемся. Словно в награду Его искупление. Мы благодатью Его проникаемся, видим в Нем к истине вечное стремление. Я сейчас хочу предоставить слово человеку, женщине, которая всю свою жизнь посвятила танцу, которая олицетворяет все, о чем мы сегодня говорили. В ее лице мы видим дочь, мать, бабушку, крестную, вторую маму для всех Ее воспитанников и для выпускников в том числе главу общественной организации культурологической ЭРА Днестр, художественного руководителя и балетмейстера ансамбля Народного танца Днестр, районного центра внешкольного образования и воспитания, а также театра танца Светланы Ростиковой Днестр. Прошу приветствовать члена Национального союза хореографов Светлану Сильвестровну Ростикову. Спасибо, Спасибо большое, я желаю всем нам в этот праздник быть ласковыми, добрыми, нежными, потому что я думаю, когда Бог пожертвовал и Адаму, Он хотел, чтобы мы такими и были, украшали бы весь мир. И если мы сегодня смогли разбудить в ваших сердцах вот те лучики добра и надежды, которые нам очень хотелось разбудить, пожалуйста, когда вы идете с этого концерта, подарите их всем, кого встретите. С праздником, дорогие жители. Я люблю тебя, жизнь, за безмолвный рассвет, за горячий и знойный твой солнечный свет, за, вес, за вечерние сумерки цвета ночи, за ночной ветерок, что ласкает. Я люблю тебя, жизнь, за вопрос и ответ, за желанное «да» и холодное «нет», за удары в лицо и душевную боль, за набитый карман и за то, что в нем ноль. За счастливый билет и за дня суету, Оглушающий рев и в ночи тишину. Я люблю тебя, жизнь, за святую любовь, За родителей, близких, друзей,

поцелуй мне, и кохание мы чарим. И свет. Вітали, вокальний ансамбль надвечір'я села Бритівка, керівник Олексій Коломієць. Молодіжний вокальний ансамбль «Смирічка» села Молога, керівник Ольга Махновська, солісти відділу культури, адміністрації Інна Юрецько та Олександр Поднар. Учень 3-го класу Білгородністровської музичної школи Антон Козлобов. Учениці 9 класу районного ліцею пріоритет влада Кузьмина та Юлія Павленко. І ансамбль народного танцю Дністер районного центру позашкільної освіти та виховання. Керівник Світлана Ростікова. Ведуча концерту член правління громадської організації Ера Дністер Антоніна Павленко. Нехай світло від наших світанкових про. Світить у ваших серця. Ми прощаємося з вами, але ненадовго я вам обещаю. Всего вам доброго.